или это... Да, но другие есть же спортивные рыбаки, которые ловят рыбу, поймал, сфотографировал или там соснял на видеокамеру и выпустил. И снова ловит. И есть же мужик, который ездит по всему миру. И вот он ловит рыбу и все время снимает на видео и потом выпускает. И вот он тратит тысячи там долларов, десятки тысяч долларов, чтобы заснять это видео. Ну, видать, окупается.